Вот. Ну, следующий фрагмент у нас уже непосредственно более интересный, это непосредственно будет уже общение с нашего, нашего подозреваемого на сегодняшний момент, которому через некоторое время будет пресечения. пресечения, вот, с работниками госавтоинспекции, которые, которых он задокументировал. Включите, пожалуйста, второе. Понимаю, что печать, а она... Нет, ну как эту печать. Нет, ну что просто, ну понимаешь, сейчас мы с тобой поговорим, все. Я тогда... еще, я тебе уже объяснил, да, да но еще раз хочу объяснить. Ну а ну, я думаю, ну, ну, тоже, ну, чтобы ты сам понимал, что ну, гарантии. Хорошо, да ну, давай какие? скажи любые такие, что наговорить? Вот Да <связываю> нет, ну причем ты наговорить туда-сюда, ну гарантия, что тоже мы это узнаем. Ну скажи какие, ты хочешь Покажи. Ну иди, вот это вот

Мы сейчас рассчитаемся на посещам. Нет, ну я, не я сейчас ну, просто продам машину и чтобы ты понимал. И разговор разговор, то, что у нас был перед этим, что ты, допустим, говоришь нам, что вот мы стоим встаем, мы стоим. А все современное, а завтра все четко. Да, и доллара на собой. И, как, ну все. Ну я просто за 6 евро. Нет, 6 тысяч, все, долларов не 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 Нет, тысяча. А, у Е. е ну мы мы тогда просто не, не, как, не, как Как и мы я я все сделаем? Да. как сейчас чуть-чуть, и все, расход. Побежал, и

Смотри, мы не видели вас в предпологе, мы с Сашей вышли, все, и все, мы поехали. Мы вас не Нет, нам просто интересно, кто нас заказал. Мы, мы... Ну, блядь, пацаны, я на я говорю, что нас, у вас никто не заказывал, вы мы, случайно, мы, блядь, мы вообще заказа никого, Тем более, блядь, я сильно не хотел с Марченко, пиздец, я больше бы хотел... Да, я больше, да нет, он Больше бы хотел, ну, не маши ну, не, не не хотя, ну, не важно не в этом дело. Тут уже было дело, дело там, кто попался, попался. Не, ну, нам просто интересно, мы, ну, как бы, знаем, вдруг кто нас кто-то заказал. Пацаны, и, э -э заказ был и заказ был не конкретно на вообще на Запорожье Нам надо порожье, то три рубинка, блядь, кому-то вот здесь, вот, и, ну, это пиздец. Так, ну, дело в том, что уже не работаем. Как ты работаешь? Ну, видно, мы уже на пенсии. Я понимаю, я понимаю, я говорю, я говорю, я Нам просто интересно, ну, я говорю, я их кто нас... Если я ушел, помните, кому бы интересно, втроем? Кому бы интересно? Да. Ну, вы, ну, мало ли, ну, просто понимаешь, якобы, может кто-то, ну, сам понимаешь, переход в полицию, туда-сюда, просто, ну, может, может, мы, мы ищем можно, люди. Нет, спокойно работать, я просто вас прошу еще, ну, уже раз мы уже, блядь, Друзья. у меня много есть знакомых, хороших, с которыми у меня в вами очень хорошие теплые отношения. Поэтому вы очень будьте внимательны. Поэтому ну, если вдруг какой-то типишь по Запорожью, то мне не будет сложно кинуть смс, чтобы отсидитесь там или будьте внимательны, потому что здесь будет там, есть такие дурачков, как, как допустим я. Для нас, ну, короче, все. Для чего чего поперлись с ним? забыл это все. Ваши не знал, что я здесь. Я не пишу. Я. Ну просто понимаешь, мы, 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 да, мы, да, мы, у нас. нас было <тутствие> а да. Ну, было бы проще. Было бы, ну, не было бы проще, было бы, блядь... Ну, ты в сумме не умает, все было, правильно? Да. Ты да, сказал, да. что если. Да, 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 ну, блядь, по нахуя а, там, там, там зачем? Ну, понимаешь, мы должны поставить свое руководство известно, что вот такая вот такая ситуация. То, <пуская> да. 6 тысяч долларов, да? И это. Бля, он такой, такой инвестированный, что я просто бахну. Я понимаю, что мы не пишите. Не, мы это не стоять на улице. Нет? Ты, ты, ты ну, сам, стоит... сам предложил сесть на машину. Не, ну ты же не сидите на улице. Нет, ну там, я же не столько не против, ты вопросы по бассейном. Там мне не надо сидеть в машине. Для, для меня больше неприятно, чем для вас. Для проведения я с ним не смогу. Такие ситуации, в которых сами я пою, валяют хак, тюнинг, и так, и так. Я говорю, да, тогда пережил его такие, одновременно в области дома, и преследование, и вся хуйня, и тяжело было. Ну, что то до завтра на созвоне. Да, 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 отдал. Ну, то есть... да, ну, после да, часов.